За сьогодні заарештовані вже четверо людей. Це жителі південного міста Шанли Урфа, де терористи купили машину. Затримали також 36 курдів у Адані та 15 у Стамбулі. Останні, що заявляють чиновники, смертників було двоє: чоловік та 22-річна жінка, що два роки тому вступила до робітничої партії Курдистану. На місці події працює наша колега Айтадж Джаршієва. Вона з нами на прямому зв'язку. Айтадж, здравствуйте. Какова ситуация в Анкаре? На данный момент открыли ли правоохранители район, где произошел взрыв, и какие настроения в городе среди жителей? Uh, да, добрый вечер. К сожалению, сейчас в Анкаре очень сильный дождь, и на самом деле выйти на место происшествия у нас не получается. Uh, но я хочу сказать, что район Козывай полностью перекрыт. Туда вообще uh, даже сегодня весь день не пропускали журналистов. Только uh, определенно полтора-два часа нам удалось там поработать. Uh, остальное, остальное время полиция даже не uh, пропускает когда мы даже показываем наши пресс-карты. -пресс я хочу добавить, что пока ответственность за себя, за эти теракты никто а, не взял, но Турция а, высказывает подозрения а, в адрес запрещенной в стране рабочей партии Курдистана. В связи с терактом власти а, Турции, как я уже отметила, запретили а, журналистам публиковать связанные с ними материалы. После появления в соцсетях а фотографий жертв а, взрыва суд распределил... Принялся о блокировке доступа, доступа к Фейсбуку и... Виктору. Пока что мотивы нападавших пока непонятны. Обстановка в городе стабильная, но чувствуется, что есть некая паника среди граждан. Каждый второй уже боится находиться там, где многолюдно, потому что район Козыла, именно парк Гювен, где я прогремел взрыв, там очень многолюдно и в будни там очень, бывает, очень много студентов, иностранных граждан, в том же числе и по выходным там очень много отдыхающих людей. Теперь люди, даже когда мы спрашивали просто геолокацию Козылая, у них появляется какой-то страх, что э, не ходите в этот район, там очень опасно. Но район пока оцеплен, пока что следствие продолжается. Э, какие все-таки результаты? Пока что точные причины взрыва э, пока что официально не комментируются. Э, я думаю, что да, были версии, есть версии о том, что их было двое, мужчина и женщина, и даже уже определили личность одного из террористок. Но пока что из-за из интересов следствия пока что полные данные. е, придивляються колеги. Дякую за подробиці. Айтадж Чарджієва зараз працювала з нами на прямому зв'язку із місця події у Анкарі. Вчора пролунав вибух.